К месту пожара были направлены подразделения Главного управления Государственной службы чрезвычайной ситуации в Луганской области. По прибытию было определено, что горит складское помещение общей площадь около 600 квадратных метров. Загорание было около крыши около 200 квадратных метров. К месту пожара были направлены 6 единиц техники, 30 человек личного состава подразделений. Основной причиной возгорания является нарушение правил пожарной безопасности при эксплуатации печного отопления.